Зашли нахуй поздравить. Давайте, желаю найти нормального мужика, типа дезертода, блядь. Ну, отреагируй как-нибудь, алё. От кого это все люди пришли? От кого люди пришли? Подписывайтесь на девочку. Где Азиз? Азиз! Ой-ой-ой, сколько их? Ко мне люди. Люди пришли живые! Боже мой! Люди живые пришли! Чат двигается. Тезик, спасибо большое. Спасибо, спасибо. Всем спасибо. Чат захвачен с днем рождения. Вас, мразь, блять, вас, спасибо. Вот, сука, напиши что-то в моем чате, я тебя, блять, бан дам. Где ты, сука? О, боже, сколько их. Ханки, да? Написал такие, блять, норм мужика, типа Дезик. Спасибо огромное. О, смотрите, онлайн подскочил даже у девочки. Спасибо. О, боже, как... Видите, вот сколько надо немного для счастья. Он прочел. Видите, найти норм мужика типа Дезика, и она счастлива сразу. Я здесь приревновал. Не слышно, в смысле не слышно? Мне вот так можно держать? Да, да, да. Ближе, ближе микрофон, ближе, ближе к ротику. Знюхай, чтобы нашла мужика типа Дезика. И Зизу покажи. Да нахуй, Зиза. Ой, гуси пошли, гуси пошли, побежали, хо-хо-хо. Леванка не понимает, что делать надо. Кстати, Дез где-то там написал, сосите хуй, блядь. Короче, блядь, вот кто там что-то там пишет, блядь, мамаш ваших ебал, хуй вам в жопу, я погнал. Мамаш ваших ебал, хуй вам в жопу. Ой, шутник хуй, блядь. Левантос бомбит. Ой, блядь. Тихо! Слышите? Бомбит у кого-то. Азиз, Азиз не человек. Слушайте, а она все время так стримит, это вообще нормально? Можно и я тоже так буду стримить? Не переезжай, стой там. Танчизы. Что, что за пот сзади? А он сидит как раз в чатик читает, да, Азиз? Азиз. Тут ко мне опять пришли. Азиз не человек. Давай. Что за люди ко мне пришли? Что? Азиз сейчас читает. Спасибо большое. Спасибо большое. Азиз не человек. Да я не могу играть. Зачем играть, когда столько людей? Зачем играть? Правильно, нахуй не играть. Надо. О, ангел пришел в чатик. Ангел, соси. А здесь не человек. Пишите, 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 чтобы она знала. Лера должна знать своего героя. А здесь не человек? Под сзади, что ты яйца вывалил? Руслан, он тебя видит сейчас на стриме. Смотрите, с каким серьезным лицом он там сидит, блядь. Он такой: кальян сосу. Сосу нормально. Даже Лере смешно стало. Че ты вебку смотришь? Алло, блядь, Изис. Я ж знаю, что ты сидишь, смотришь, мразь, блядь, смотри. Гу, ко мне в кроватку в чате пишут. На Твиче. А, Лерочка, солнышко, с днем рождения. Всего тебе наилучшего. И наилучшего парня найти. А то Азиз не человек. Ну помаши мне хоть ножкой, ублюдок. Что там лег в кровати? Скажи, дезертод, привет. Сука, сидит и улыбается. Я вижу, вижу. И грызет какую-то херь. Это, наверное, засушенный презерватив, да?
ангел. О, смотри, Димас пишет. Я не понимаю, что она в этом дрище нашла. А вот Дез другое дело, есть что подержать. Понятно? Азиз, Дезик смотрит мой стрим? Да. Азиз смотрит. У нас этот, как его, тройная, как это, групповушка или что это, как это называется, шляпа. Я смотрю стрим Леры. Азиз смотрит мой стрим, да? И в этот момент я его вижу как... Он помахал ножкой. О, Азиз, топовая хуйня. Давай, врубай музыку, короче, на этом. Азиз, давай, я, короче, на стриме сейчас музыку врубаю. И ты подходишь сзади и будешь танцевать. Давай, топовая хуйня. Азиз, давай. Пошел, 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 Азиз, давай, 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 давай. Давай, давай. Давай, сука, что ты ногой там машешь? Давай, я уже пошел, давай. Азиз, давай. Давай, вставай, мразь, блядь, и танцуй. Ну давай, встань, мразь, блядь. Ну давай, блядь, что ты как... Что ты стыдишься? Давай! Давай, Ази, танцуй! Поехали, нахуй! Продолжай, мразь, что ты перестал танцевать, сука? Там у Дезертода музыка была. Она думала, что он с ней будет танцевать, блядь! Встала его, типа, взяла, поехали потанцевать, а он под мою музыку танцевал. Поехали. Давайте ножкой топаем, танцуем вместе. Да, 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 детка, да, да. Кто в чатике, танцуем все, блядь. О, пляж пошли нахуй. Что вы перестали, алло? Азиз, давай! Все, я только возбудился. Лерочка, ты так сексуально это делала. Давай, Лера, продолжай. Флудим в чате. Пошли, пошли, пошли. Лера, продолжай. Давай, давай, давай. Пусть включит что-нибудь громче, музыку какую-нибудь классную. И пошли танцевать, давай. Ну, веселый стрим, ну... Ну, конечно, веселый. Давай, блин, танцевать. Что вы стали? Спасибо большое. Слава пишет в чате, я от жены получил. Говорит, что ебанулся ночью танцевать. Мне тебя жаль, дружище. Да нахуй нам этот страшный уебок нужен, уберите его, давай, поехали. Лера, продолжай. Давай, давай, Азиз говорит дело, поехали, блядь, музыку и поехали в танцы. Я не умею танцевать. Конечно, не умеет, блядь, татарин нахуй, он презерватив до сих пор жует. А я не умею. Видишь, тут пишут Лера, там не пишут Ангел, не пишут Азиз, там пишут Лера, Лера. Лера, Лера, танцуй, Лера, давай. Лера, давай. Пошли, пошли, хэдшек. Лера, давай. Втроем будем. Лера, давай. Поехали через пробел, блядь, или через нижний прочерк. Давай. О! А я что, так могу? Вот так. Вот так умею. Любимая песня Патимейкер. Патимейкер. Ну, Лера, ну давай, ну музычку, музычку, трек такой. Умеешь, давай, поехали. Поехали. Поехали, давай, давай, давай. Ну давай. Че наломается, я понять не могу. Ну давай, сексуально, эротично, пока страйк не видно. Поехали, ну что вы, блядь, стесняетесь, не могу. Один Азиз только танцует. О, давай, громче, громче, пупсик. Но меня не будет видно. Не страшно, на стуле танцуй. Она так готовится, как будто сейчас стриптиз будет танцевать. Давай, Тверк. Боже, она готовится к этому, как будто мы ее на секс уломали. Что это такое? Че так тяжело-то просто подергаться? Сейчас страйк голый ворвется. О-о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 -
Опа. Сучка, подвис. Нагрузка на этот пошла большая.
Вот это поворот! О. Она говорит, что не умеет танцевать, блядь. Ты посмотрите, я так не умею танцевать. Что за хуйня? Поехали вот эту танкилу заставим. Да, Артём. Вот он смотрел твой стрим, ну и, блядь, пусть завидует. Убили. Именно поехали, убили. Танкилу, блядь, флудите. Надя, танцуй, да, поехали, давай. Надя, мы тебя любим. Пошли, Надя, онлайн поднимем. Надя, танцуй. Страйк, танцуй, блядь, ты фразу перепутал. Страйк, страйк. Привет. Привет. Поехали. О, серьезно? Давай. Что? Подождите. Давай. Подождите. Не плачь, только не плачь, все хорошо. Давай песню врубай, поехали. Блин, я сначала подумала, что это не настоящее, посмотри. Ребята! Давай. Сейчас я тебе тоже песенку найду, сейчас, короче, будем это... Наденька, ну давай! Хватит в нём думаться. Наденька, потанцуй. Надя, давай! Страйк, танцуй! Надя, отверг? Тверк на Твиче точно нет. Да ладно, блядь, я уже танцевал тверк на Твиче, ничего страшного. Да, я его умею, но не на Твиче. Она умеет тверк! Боже, Наденька, я тебя жду. Быстрее всего Азиза уломали потанцевать, чем тебя, давай. Наденька не танцует. Вот, ребята, найдите мне пару, кто-нибудь, найдите мне пару. Я с тобой танцую, давай, Надя. Надя, давай. Блин, слышите? Только не надо мне корпоратив напоминать. Так, давайте, даю ей еще 2 минуты. 2 минуты, Надя, и мы уебуем. Надя, давай. Надя, танцуй. Давай. Так, понял? 2 минуты и все. Да я песню тогда, блин. Хорошо, что Надя танцует. Надя, танцуй. Дай мне песню сейчас. Давай песню, я согласен. Давай. Не ругайся на меня, пожалуйста, не ругайся. Не ругаюсь, пупсик, давай, не ругаюсь. Снимай наушники, давай, пошли. Ну хоть посмотрим, сестер. Берега. Ну давай, детка, гладь себя. Давай, о, как эротично, да, детка, я себя буду гладить, давай, да. Пошли, кто в чатике, танцуем. Фу. Жаль, громче не зайдет. Давай, детка, муа, танцуй. Да. Давай эротичнее. Давай, как будто стрипки танцуешь. Давай эротичнее. Ты мне надо тебя видеть. Ничего, мы тебя видим. Мы тебя видим, не страшно. Как переживает, аж дергает. Оу, какая задница, да. Обтягивающие бы джинсы еще. Да, детка, давай. О, да, я тебя поглажу после стрима. Да. О, да, давай руками, я ж платил. О, да, она старается ради нас, парни. Давайте, вы потрудились, постарались. Вы можете гордиться собой, вы гордитесь собой, как никогда не гордились собой. Представьте себе, что она для вас танцует. Девушка для вас, ушка. Подписываемся на нее. Молодец, потанцевала. Молодец. Все. Ой. Блин, я вообще так трясло поначалу.
Да, детка, сделать такой путно я могу тебя не только в танце. Спасибо. Твои ушки для моей подружки. Все, говорите девушке спасибо. Спасибо, кончила, что, я не знаю. Ну, гадости, наверное, не пишите, все. Ты лучшая, все, и это валим пошли дальше. Как ее? Женя, танцуй. Пошли, пошли, давайте, Женя, танцуй. Нахуй тут Outlast. Пошли, Женя, танцуй, блядь. И Игорь, все, здравствуй тебе. Кирюшка, привет тебе. Здравствуйте, здравствуйте. Так и здрасте вам. Тут? У меня к тебе вопрос. Ты еще 17-го будешь в Москве? Нет, я уже давным-давно не в Москве, уже? Как хуй знает сколько. Ну, давай, Женя, танцевать пора. Все, я понимаю, что ты сейчас будешь языком там. Я уже потанцевала. Нет, я понимаю, что ты можешь хорошо язычком. Ну давай еще. Поехали, хуйня какая-то на голове, поехали. Ну, боже, она голая, что ли? Шляпа только что была, блядь. Пизда, ты стрелишь. Ой, блядь. Ой. Повеселило, я понял. Все хорошо, блядь. Потанцевали, блядь. Ой, боженьки-то. Давайте, Азиз, танцуй, пошли, Азиз, танцуй, нахуй, не надо Леру, давай, Азиз, танцуй. Опять дезерт тот пришел. Давай, давай, пошли, пошли. Давай, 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 давай. От кого это, от Дезика? А от кого, блядь, это кто мог еще прийти и просить танцевать, ёб вашу мать. Так и кто-то пришел. Что с Дезиком у нас связь, и он просто фапает на меня и хочет, чтобы я тут попкой потряс перед ним. Какую мне музыку включить? Ты понимаешь? На телефоне лучше включать. Попкой потряс. Попкой. Давай, танцуй. Я смотрю, йоу. Давай, черный нигерский рэп. Я не слышу музыку, нет. Изис, давай, блядь, давай на компе врубай. Она медленная. Да, да, медленная, все правильно, давай быстрее что-нибудь, давай врубай быстрее. Что мне под медленную делать? Да не под медленную, быстро включи, быструю музыку. Бля, я сейчас свою включу, заебали. Поехали! Пизду, я не могу танцевать. Пускай посмеются. Да Дезик просто фапает на меня. Дезик просто фапает на меня, да ёб. А здесь пошел танцевать, блядь. Давай, сучка, жги. Ой, блядь, пизду. Слава готовил этот танец, я уверен, Слава готовил эту хуйню. Патимейкер, давай, давай, Слава, давай. Ну все что ли? Стрим оборвался, блядь. Он копирует танец актера, это хуйня полная. Блядь, стрим обрывается, блядь. Слава готовил, блядь. Я уверен, он смотрит актера, блядь, и он изучает все танцы актера, блядь, танцует как актер, смотрите. Он даже в камеру не помещается. Лучше вагинальный ветерок от вишенок. Ты придумал даже название этой хрени. Хэппи Мэджик. Вагинальный ветерок от вишенок. Ой, наркоманы, бля. Дезертот лучший, страйк сосет. Блин, она не выключила мой стрим, я успел сказать? Короче, все, я выключаю его стрим, пусть... Не выключай, там. Бля, я не успел сказать.
Давай сексуальный. О, да, да, детка. Она умеет танцевать, я говорил, что не умеет. Блин, мне аж не хочется танцевать, она так хорошо танцует. Сексуальный, да, детка, да. Я жалею, совершенно плохо слышно. Очень тихо слышно. Ничего не понял, но на всякий случай подрочил. Ну вы потом свою музыку просто наложите, да, на нее сверху, и она там... Погладь сюда, погладь. Блять, по-моему, страйк потом обидится на меня, да? Но ведь не страшно. Вы тоже так думаете, наверное? Видимо, она слышит музыку нормально, да? Она в наушниках. А, у нее музыка тихо. Блин, надо громче. Громче музыку пишите, пишите громче музыку, громче музыку. Она, наверное, уже не услышит. Далёко. Далёко. Хватит, блядь, музыка тихо играла. Я тут, блин... Дезертот лучший, страйк сосёт. Я надеюсь, ты досмотришь до этого момента. Досмотри до этого момента. Досмотри, чтобы на твоем стриме прозвучало. Дезертот лучший, страйк сосёт. Да, досмотри. Я не буду никого обижать, не буду никого оскорблять. И я не буду никого оскорблять. Пока-пока. Че это за хуйня? Это он так танцует сейчас? Кто-то песенку сделал под него? Не, пусть он там сам танцует. Понятно. А мне нравится песенка. Не, let's dance. Где let's dance, блядь? Это не dance. Baby, don't hurt me. Don't hurt me. No more. Baby, don't hurt me. Don't hurt me. No more. Let's dance. Ну, где let's dance? Что за наркота, блядь? Что за хуйня? Вот эта шляпа, блядь. До свидания, сука, он сказал.